Всем привет! Сегодня Citroen Berlingo 2010 год, стук в передней подвеске. Заменено, простое все заменено. То есть шаровые наконечники, сайлентблоки, стойки стабилизатора, все поменено. А стук все равно вот рулем крутишь, на мелких ямках постукивает. Стучит стойка амортизатора сама стойка амортизатора. Будем разбирать. Послушаем, как стучит. Погнали. Для начала нужно снять эту панель верхнюю под капотом. Я уже снял. Покажу, где какие болты. То есть тут болт будет. Также там, посередине. Щетки нужно открутить. Стеклоомывателя. И вот там будет гайка. По центру придерживаем шестигранником и головкой на 21, ключом на 24 будем отворачивать здесь. Донкратим, снимаем колесо, затем откручиваем стойку стабилизатора, отворачиваем эти два болта. Под капотом это выглядит примерно вот так. Все, откручиваем. I wonder why you keep talking like you don't give a fuck about me. You've got a piece of me, and honestly, my life wouldn't be the same without. Итак, вот снятая стоечка. Одна есть уже разобранная. Сейчас попробуем послушать, как она стучит. Ну а сейчас разберем эту стойку. Стянем пружину, ключом на 19 шестигранником, крутим гайку. Итак, эта стойка тоже разобрана. Опорный подшипник у меня целый, но будем менять стук самой стойки. Хотя сама-то стойка-то на вид и рабочая, но внутри шток стучит. Подшипники новые, амортизаторов нет. Заказали. Будем ждать, пока привезут. Вот новые стойки пришли. У них такого стука нету. Все, будем собирать в обратном порядке. Softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.